Доброго вам канал. Начинаем собирать камин. Сначала, вернее, распаковка. Давно стоял на улице. Сейчас распакуем, проверим. Будем собирать. Вот трубу начали собирать. Без косяков, как обычно, не обошлось. Смещение небольшое у нас по стене. Но, надеюсь, это будет последним косяком в этом камине. Собрал рабочую такую станину под камин. Сейчас поставили. И будем через шпильки прессировать балку. Я правильно сказал? А тут по второму этажу пошел уже дымоход. Труба в трубе. Такая противопожарная. И будет уходить между трапами. Ну и там будем тоже обкладывать каким-нибудь жаростойким материалом. Продвигается потихоньку дело с камином. Сегодня налили конец, повесили дымоход, купол. Тоже налил, установили чашу. Теперь собираем вверху трубу. Ну, видите, вверху у нас шпильки. И вставки мы с трубой поставили, чтобы потом под натяжные потолки. Но пока шпильки тугую не ставили заворачивать, ждем, когда придут ролики, чтобы поставить стекла, от них уже потом будем пудрить шпильки. Готовим проходную крышу. Воздуховод у нас черный, а нужен нам графит, потому что он крыша графит. Поэтому краска графит до 70 градусов и перекрашиваем. Так, продолжаем переходить. Обшили 2 слоя. Перекат кальция, не горючий. Выглядит она вот так. Держит. Жень, до скольки держит? Ну, 1000 градусов. До 1000 градусов. А в трубе у нас будет максимум 300. Поэтому должно быть все хорошо. Будем пилить крышу, а чтобы не добраться. Лестницы все короткие, приходится собирать леса. Ну что, друзья, момент истины. Да? Покажите запуск. Ну, а стеклышки, ручки прикрутить осталось. Главное не дымить. Все, давайте, друзья, добра.